наша квартира. Ключик лежит здесь. Пользуемся синим. Магнитик. Упаковки я пока ставлю. Включается слева. Чисто можно разуться. Итак, это санузел. Договорчик, дополнительное соглашение. Надо вам ознакомиться, подписать, сфотографировать, мне прислать. Пароль от Wi-Fi. Полочки с вешалками. Там пылесос. Бумага запасная туалетная. Итак, кухонная зона. Выключатели. Первая лампа, вторая лампа. Итак, кухня. Обязательно пользуйтесь такими клееночками. Барные стульчики, большая просьба, аккуратненько, нивелированные, новенькие. Посуда стеклянная. Утюг. Там еще комплект договоров для других. Минимально сахар, чай. Чайник лучше здесь, чтобы над ним пар улетучивался. Не здесь. Индукционная панелька. Подходит вся посуда. Ножички 5 штук. Вода на себя. Свет еще здесь включается. Микроволновка открывается сверху. Еще посуда и две досочки разделочные. Посуда стеклянная, желтая, черная, желтая. В верхнем ящике еще 2 полотенчика кухонных. Ложки, вилки. Различные пакетики, стаканчики, пленочка. Терка, 2 еще салатница. Здесь есть бутылочница. Мусорка Пемолюкс. Пакетики на случай необходимости. И вот такие еще системы хранения. Итак, холодильник. Не выключайте свет. Выключать его не надо. Морозилка, все работает. Итак, поехали. Полотенца банные для умывания лица. Дополнительные комплекты белья. Это коробочки, там технические разные инструменты на случай необходимости. Подушки, 2 одеяла. Там наверху есть и совсем запасные комплекты белья, но вам подготовили, вам должно хватить. Так, комната, выключатель справа. Там же теплый пол, но вам пока не нужен. Новое постельное белье вам постелила. Покрывалкой лучше постеливать. И еще под постельным там есть матрачничек, тоже не снимайте, если будете менять. Итак, диван раскладной, если вам нужно, будете аккуратненько раскладывайте, там замочки. Там замочки, открываете и выкатываете. Также на него постелить на матрасничек сначала, а потом уже постельное белье и на подушечки, которые выберете. Окна, пожалуйста, все открываются, но если включаете кондиционер, выключайте, закрывайте окна. Пульты здесь от телевизора, от кондиционера. Работает. Сейчас стоит на охлаждении, вот охлаждение высокая скорость 19 градусов. Так, телевизор работает от интернета. Интернет подключен. Выбираете, какой там YouTube, что вам нужно. Вот сюда Home. И выбираете, что вам необходимо. Надо вам будет пощелкать. Вообще работает интернет. Интернет. Так, пропустить. Есть. Дальше. Свет работает также вот этот. И на балконе. На балконе есть также, если что, ведро, если вдруг здесь мокро от вещей. Сейчас висят, сушится, большая просьба просто снять. Это все чисто и сейчас сушится. И там море. Итак, вот еще торшер. Работает. Используйте. Все розеточки, все светильники, все работает. Все выключено. Все готово. Жалюзи, большая просьба, тоже аккуратненько с ними. Это соседи больше закрываются так, если вам, конечно, свет нужен, поднимайте без проблем. Так, и второй уровень. Бойлер. Там сейчас вроде эко-режим включен. Да, ну посерединочке должно быть, посерединочке. Если вам нужно много, вот это выключатель, включите, это регулятор нагревания. Вот.
Тоже вам, если нужно будет, пожалуйста, постелите постельное белье и покрывалком. Добро пожаловать, ждем вас на отдых.